в конце концов, заложниками этой медицинской реформы. То есть они станут стрелочниками. Поэтому вот меня сейчас еще удивляет тот вопрос, что медики сами как-то вот боятся высказать свою точку зрения, не знаю, в силу каких обстоятельств. Нас волнует проблема того, что у нас закрыт круглосуточный стационар. У нас просто уже писк такой, понимаете, крик души. Мы обращались письменно к президенту Виктору Федоровичу Януковичу, в администрацию президента, в Министерство охраны здоровья. Однако у нас сейчас все это перешло в стадию какой-то переписки. Мы туда, нам оттуда. И в результате последнее пришло нам из Министерства охраны здоровья, Ось такий відповідь прийшов. Просимо розглянути, порушеньому звернення питання та вжити заходів реагування щодо недопущення погіршення медичного обслуговування жителів регіону. Оце недопущення погіршення звелося в тому, що у нас у селі з'явилися такі об'явити. До відома жителям села Миколаївка, хворі, які перебувають на лікуванні у Миколаївській АЗПСМ, можуть залишатися на нічне перебування у лікувальному закладі. Адміністрація, чого, кого адміністрація нам не ясно, і що це за перебування. Тобто це не там нет навіть одноразового гарячого питання. Люди, находясь на лечении в дневном стационаре, да, старички эти, бабушки, дедушки, которые работали всю жизнь на нашу Украину, в результате должны там оставаться на какой-то ночлег. Но, извините, это унижает достоинство сельских жителей. Они достойны лучшего медицинского обслуживания. Всему всех обстоятельств. А получается, за 20 лет независимости Украины мы вот снизошли до того, что изобретаем непонятно какой велосипед заново, и в результате оставайтесь на ночные пребывания, где нет э, чергового лекаря, а только медсестра, где нет питания. А почему? Задаем вопрос. А потому что изначально, когда задумывалась реформа, не было чуткого финансирования. И мне кажется, село вообще там проигнорировали сердечную медицину. Если в городе есть еще какая-то альтернатива, в селах, понимаете, нет таких альтернатив. Там все держалось и так на каком-то последнем дыхании, где работают в основном медики-пенсионеры, люди ну, пенсионного возраста. И смены им пока нет. Почему к нам в село не приезжают семейные обещанные врачи? Ну, их еще и нет в таком количестве. А еще потому, что у нас нет жилья. Люди приехали бы к нам, но у нас нет жилья. Его нужно профинансировать и пригласить тогда специалистов. Вот может быть тогда бы сельские жители и поняли, что эта реформа действительно направлена и приближена к народу, направлена на улучшение медицинской доступной помощи сельским жителям. А так это все только слова. Следующий вопрос, который просто шокирует жителей сел, не знаю, как в городе с этим обстоит дело, я конкретно по сельской местности, это констатация смерти, когда Врач проработал почти 24 часа в амбулатории, потому что нет ей смены никакой, она там в единственном числе, может образоваться на констатацию смерти среди ночи. А еще, понимаете, все вас такие традиции, когда покойника, я извиняюсь, такую тему поднимаю, нужно одеть, там, обмыть, одеть и так далее, подготовить путь последний, а родственники в этот момент ездят, звонят, ищут участковых, затем э, врач приезжает, ждет участкового, затем смотрят, там кому-то что-то показалось не так, начинается раздевание, одевание, переодевание и отправление дальше, может быть, на скрытие, хотя бывают такие случаи, когда... Бабушка умирает 80-летняя, там ясно, диагноз, Болезнь там, которая была у нее хроническая. И тем не менее приходится проводить вот эти вот новые по реформированию методы констатации смерти. Это не, ну, не входит ни в какие рамки. Следующий вопрос это то, что нет у нас в селе той обещанной машины, оборудованной, на которой бы наша врач могла... Проводить патронаж на дому нет у нас этого. А очень много таких людей, которые...